Всем привет, народ! Сегодня я хочу поделиться с вами тем, как можно быстро закрасить весь наш камин, который сейчас вы видите на экране. Это можно сделать, заходя и редактируя каждый кирпич, но это очень долго. Есть способ более быстрый, и я благодарен человеку, который мне подсказал этот способ. Итак, видим камин. Каждый кирпичик мы когда-то заливали каким-то цветом. Поэтому мы входим в вкладку «Заливка», выбираем именно модели, потому что здесь есть материал, асфальт, бетон, вода. Заходим в модели, выбираем цвет, которым мы заливали кирпич. Вот он, рыжий. И будем его редактировать, заходя в вкладку «Правка». Итак, сейчас, когда мы перемещаем, работаем в колесике, цвет нашего камина изменяется. Вы сами видите. Допустим, нам нужен цвет желтый. Так захотел заказчик. Он нашел желтый кирпич и просит вас изменить. Хочет увидеть, каким будет камин. Можно и здесь тоже опустить планку вверх-вниз. Закрасили. Но у нас еще есть один цвет. У нас есть шамотный цвет кирпича. Ну, с заказчиком не поспоришь. Он хочет не шамотный использовать внутри камина. Ну, а, например, простой забутовочный кирпич, либо печной кирпич, более ровный. Опять же, заходим в вкладку «Выбрать», находим тот цвет, которым мы заливали шамотный кирпич, а это он, вот. И изменяем цвет этого кирпича на цвет такой более рыженький. Итак, видим, что наш камин изменился, стал совершенно другим. Можем изменить даже цвет задвижки на черный. Вот она у нас задвижка. В общем, теми цветами, которыми мы пользовались в проекте, можно спокойно те цвета изменить. Я надеюсь, что сегодняшний урок для вас, друзья, был интересным и полезным. И надеюсь, что этот урок облегчит вашу работу дальнейшую в программе SketchUp, независимо от того, что вы проектируете. Всем пока!